Шостый. Иди сюда. Злодей какой, а? Шостый прискакал. Худой. Шостый, какой ты худой. Злодей какой, а? Ушастый. Орешки давай ешь. Злодей. Как он редко приходит. Жесть, он непонятно где бегает. Ты ушастый даже не вздумай убегать сейчас. Ты должен скушать вот это все. Как он похудел, а? Ну, правда, он худой, сейчас к лету дело идет. Он всегда худой был. Летом, я имею в виду. Злодей старенький. Старенький стал. Худой, старенький. Вот морковка тебе, ушастый. Морковка тебе, смотри. Гадость какая. А нет, смотри. Какая гадость? Это деликатес. Вот злодей какой. Ну и зачем ты это сделал, ушастик? Ты чего? Хорошо, что не очень далеко убежал ушастик. Злодей какой. Морковка, говорит, мы очень любим. Странно, ушастик зимой. Вообще, говорит, я не понимаю, что такое морковка. А сейчас вот только давай. Ушастый злодей какой, а. Рано я морковку ему дал, но с другой стороны, в любой момент может убежать. Это так не годится. Ушастый. Ушастый. Ушастый, иди сюда. Иди сюда. Орешки, орешки. Потрепанный ушастик. Правда, здесь все мальчики потрепанные. К тому же он сейчас линяет еще. Злодей какой, а?
Но я не чувствую, что ушастик какой-то, какой-то очень худой. Нормальный вес у него. Выглядит худым каким-то. И это, наверное, из-за линьки. Шерсть выпала. Все, что ли? Ушастый, ты что, все, что ли? Злодей. Нет, говорит, не все. Вот он я, вернулся. Лазает по мне. Ушастый. Злодей. Да. Ну так, свободно только ушастик может лазить. Больше таких белок не помню, чтоб лазили. Че, ушастик, все что ли? Подожди, ушастый. Ушастый, смотри, что есть. Смотри, ушастый, ушастый. Ушастый, ушастый. Ах, злодей какой, а. И куда он делся? Ты куда делся, ушастый? А вон он уже убежал. А я говорю, все, убежал. Вот злодей какой, а.